Всем привет, с вами Мистер Человек и Артур Про. Сегодня мы будем снимать битву кораблей в Майнкрафте с вебками. Да, с вебками. Так, сейчас, чтобы вы понимали, кто есть кто. Вот сейчас я махаю за Артур Про. А вот я. Так, короче, давай сделаем такие правила, что железные блоки нельзя взрывать. Это почему? Можно взрывать, но не надо броню делать и всякое такое. Ну да, на броню, меч тоже нельзя. Они же могут случайно... Ну да, желез... Ладно, начинаем. Давай, стой. Сбегай на второй этаж за мечом и всяким этим. Я взял я. А я еще нет, подожди. Стой, первую кнопку белую жать, да? Первую, сейчас. Пока не запускай, я еще не готов. Ок. Так, вот, все. Так, давай. Не, сначала... Да, сначала белую, потом через 4 секунды красную. Окей, начинаем. Угу. Раз, два, три, 4. Надеюсь, я не взорву себе пушку. Если правильно поставить, то не взорвешь. Лети! Блин, нет! Да! Ты мне... Чё ты огорчился-то? Пушку взорвал-то мне. А ты мне тоже. Ну, Стой. я знаю. А, не, она не взорвалась, она еще работает. Что за на... Только один блок... А, нет, ничего вообще не сломалось, только один блок, если что. Теперь. Блин, я ставить не могу. Что за фигня? Артур, ты это поставил, что я ставить блоки не могу? Ты же ставил. Я ставить блоки не могу. Артур, у тебя голос не слышен. У тебя голос не слышен. Окей, увидим через секунду. Я пока все настрою, чтобы я мог ставить TNT. Ну, увидимся через секунду. Ну вот, мы уже снова тут. Мы перезашли на сервер. Все осталось как прежнее. Давайте. Я не знаю, может, у меня камера немного в другом месте. Да, у тебя только нос, лоб виден. Ай. Надеюсь, я пушку не взорву. А у тебя пушка какая-то подзорвана? Вроде То есть, так. чтобы игра... Ой. Я там сейф поставил. Чё? Я тебя взорвал. На лестницу посмотри. Ты мне пару ступеней взорвал, да и все. Стоп. Чё? Ну куда делать эти динамит? Вот. Наверное, перелетел. Так, смотрим. Да! Опять попал. Я тебе пушку взорвал. Жаль. Я тебе там что-то взорвал хоть? Нет. Все, я понял, как надо закладывать динамит. Ой. А ты его не знал, что ли? Ты мне пушку взорвал. Блин, это... Вот. Блин, а я тебе пушку взорвал! Блин. Ты видел? Нет. Это был эпик. Я себе пушку взорвал. На видео потом посмотрю. Посмотри только на мой корабль. У меня пол корабля нету. Ай. Блин. Я даже не знаю, как мне теперь подняться. Ай, блин. Я думал, мне сегодня повезет. Но ты ошибся. Ух. У меня что, все пушки? Блин,
пушка осталась. О-о. Везет же. Закладываем последнюю пушку динамит. Так. Ура, я пушку взорвал. Что? За? Раз, два, три, четыре. Так. Раз, два, три. Раз, два, три, четыре. У меня уже стака динамита нету. Вот. Да у меня на корабле! Эй, так нельзя! Ты не сказал на абордаж. У тебя еще было полно пушек, так нельзя. Это не по правилам. Это по правилам. Нет. Правила для того и существуют, чтобы их нарушать. Ой, да не ври. Ай, бежим. Я бегу, я веселый таракан. Я плыву. Да? Так. О, я тебя вижу. Ты на месте стоишь. АФК, наверное. Нет. Кстати, до конца видео осталось 4 минуты. Ты капитан АФК. Если не произойдет, то ничья. Боевая ничья. Вообще-то я уже у тебя на корабле. Ну, а я давно, я тебя уже весь корабль динамит. Реально? Ой, да не ври. Да я знаю. Ну так. Так, мне надо сделать побольше кнопок, а то я у него на корабле. Ай, давайте. Давайте закладываем. Закладываем весь его корабль TNT. Ну все, подрываю. Смотри на свой кораблик. А ты на свой. Блин, наш золотой май. Ты на свой корабль смотри, я в корабле в это время. У меня залагал тоже Майн. Ты свой корабль видел хоть? А ты свой? А ты свой. А ты свой? Я свой видел уже 100 раз. А Я ты свой видел? Нет. Молочь. Я там почти ничего не видел. Там издалека у меня не очень это прорисовано. Ага. О, там валяется железный блок. Но ничего крафтить нельзя. Да, я помню. Ну, Так, наверное, сейчас будет боевая ничья. скорее всего. Если я не вмешаюсь в это. Так, взрывай. Крутые Взрываем? пацаны на взрывы. Прыгаем через окно, Крутые хотя нет. пацаны на взрывы не смотрят. Ай. Крутые пацаны на взрывы не смотрят. Блин. Блин, золотой меч-то скоро сломается. Ты... а зачем он тебе был? Ну там же дается меч. Но если что. Нет, вообще. Бежать! Зачем? Потому что там TNT. Ясно. Блин, тут золотой меч еще один валяется. Что? На корабле 2 меча. Ай, бежим. Так. Что, все Давай. Эпик! Эпик фейл. Сколько у тебя хпшек? Ура! У меня еще 8 хп было. У меня уже полный хп и полтора мяча. Ну вот, дорогие зрители, вы увидели, что я выиграл. Ну ладно, на этом все. Всем удачи, всем пока.